И всем привет, дорогие друзья, вы находитесь на канале Гачи Бэй. Сегодня будет первый, сегодня, так сказать, необычный ролик, потому что каждый год в это же время выходят скрепыши, но в этом году вышли не скрепыши, а золото магнитного моря. Свистать всех в магнит. Короче, типа, это скрепыши, нет, не скрепыши, это вместо скрепышей. Не знаю, можно как-то просветить? Вот тут видно, вот видно монетку. Они все там как бы монетные. Сейчас будем открывать. Да, как вы можете увидеть, блин, я на штатив снимаю. Да, у меня сейчас этот год нормальный такие. Блин, не могу рулить. Порвал. Блин, порвал так порвал. Так, как-нибудь там вот откроем. Вот так вот. Выпадаем. И что у нас выпало? Так. Что это такое? Не понял. Как... блин. Тут какая-то колесница. Вот. Колесница. Что тут золото? Тоже серебро магнитного моря. И какая-то арфа. Что-то с Древней Грецией ассоциируется. Вот такая вот акция. Да блин, акция. В принципе, прикольная акция. Необычная. Жалко, что скрепышей, ребята, только нету. Да вот, минус огромный такой. Ну ладно. Что уж. У меня пока что тут вот на картинке никого нету. Думал, обложек побольше будет. Ну, да ладно. Всем спасибо за просмотр, ребята. Всем пока-пока.